Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Усічня нашій програмі два роки це прекрасні два роки, бо кожного дня ми з задоволенням працюємо для вас, відповідаючи за можливістю на кожне питання, на питання людей, що живуть поруч з нами у нашій області, у нашому місті, на сусідній вулиці, чи може і в одному будинку. Наконець то возникла така передача і успішно працює, в которой ми прості люди можемо спрашивать у нас професіоналів, то що нас інтересують в нашому регіоні. Не ходить далеко, не витать в облаках, не задавать вопросы, которые не имеют ответов. Но задавать наших специалистов, иметь возможность с ним потом выходить на реальную связь. Просто получать ответы на свои животрепещущие вопросы. Там, где мы живем, это живая передача, в ней живое общение, в ней контакт. В ней есть все то, о чем можно, ну, честно говоря, только иногда мечтать. Мабуть, досить передбачувано, що найбільший інтерес має тема стосунків чоловіка та жінки. Найдавніша та найактуальніша у світі тема. Бо скільки відтінків, скільки тонкощів мають стосунки, як кажуть, щасливі пари щасливі однаково, а нещасні всі по-різному. Жінка, що покинула чоловіка пияку, переймається одним. Жінка, що боїться самотності зовсім іншим. А кому якраз немає чоловіка, той не немає проблеми. Бытует мнение, что мужчин нет, но я все-таки считаю, что они есть. В одно время у меня были, был один мужчина, в одно время было и несколько. Но в какой-то момент я пришла к мысли, что мне нужен все-таки один, один единственный. Маша звикла працювати, не покладаючи рук, и завжди успешно с этим справлялася. Бо под лежачий камень, как сказала еще бабуся, доллар не подсунешь. Родина, дитина, квартира – завдань мало, А человека треба заробляти хоча б на її рівні, а може й більше, чтобы на подарунки залишалось, а подарунки бажано камінцями. Я не понимала, почему мужчина, который взрослый, э, умный с образованием, у которого есть работа нормально, почему он не хочет дальше двигаться, почему он не хочет дальше развиваться и ну, быть мужчиной в конце концов. И в какой-то момент опять же я поняла, что лучше работать, учиться читать книги и вкладывать всю себя именно в свое дело, в свою карьеру. А мужчины, мужчины это так просто, как, видимо, как для для досуга. Очевидно, найбільш делікатна і тонка тема діточок: виховання, турбота, любов, як правильно жити поруч з нашими малятами, як не втратити їхню чарівність, як виростити дитину адаптованою до цього світу, та просто щасливою. Ми говорили про те, як зберегти любов дитини, як допомогти їй зробити правильний вибір, та навіть як повернути дитину до мами після тяжкого розлучення. проблемы, вот как только я приехала из роддома. Скандалы, ссоры, упреки, угрозы о том, что он заберет ребенка, если я буду себя вести не так. Даже до, до мордобоя доходило, то есть это очень было страшно. Началось в отношении его мать, страдал ребенок из-за этих скандалов. Было очень-очень страшно, мне пришлось сделать такой выход. То есть я убежала из Киева на такси, уехала с ребенком на руках. Ребенку тогда было четыре месяца даже все три с половиной вот и я от радости целовала родную землю думала слава богу то есть дома было все хорошо вот мы с Витечкой жили счастливо но правда недолго потом опять приехал отец э, как бы стал то есть просил прощения говорил такого никогда больше не повторится да очередного мордобоя когда он мне уже просто сломал нос я обратилась в милицию Uh, мені міліція сказала, що, к сожалению, вони мені допомогти не можуть, тому що я ну, офіційно з ними розвилась. Але сталося те, чого Ганна не могла й чекати, колишній чоловік просто викрав їх сина. Well, в ітоні 3 октября 2012 року забирає ребенка в місті з Он Усі его в Київ. Ну как он сказал, что в Киев. На самом деле самое интересное, то что с этого времени я ребенка ни разу не видела. Отношения как вещи. Вот это мое, я его заберу, и все. Он не думает о том, что это живой человечек, с которым нужно. У него ранимая психика. Он к ребенку вообще никакого внимания не проявлял абсолютно никакому не умел ни кормить, ни переодеть, вообще ничего. Как он там? Чем его кормят? Что я я просто не представляю. Это родной зайчик был, который спал со мной в обнимочку, ходил мамочка, мамочка. Для него отец и его семья это были чужие люди. А как вот сейчас, что кем там, кто им занимается? Как его кормят? С кем он играет? Это вообще непонятно мне. сучасному світу, що стомився від наукових технологій, політичних протистоянь та й просто швидкості життя, шукає себе, шукає нові способи вміти жити в гармонії з собою, бо саме з гармонії з собою виходить гармонія зі світом. Взагалі, щастя та способна чоловіка від життя удовольствие. для кожного чека на своє Щоб бути щасливим, ні обязательно. Куда-то ходить, что-то делать. Достаточно это просто открыть в себе. Потому что э, вся проблема, все проблемы абсолютно, заключаются только в нас. И стоит решить себе, разобраться с собой, тогда вы будете счастливы. Человек должен сам себя как бы развивать. Жизнь должна доставлять радость. Если ты хочешь быть счастливым и тренинги приносят тебе удовольствие, то в этом и есть счастье. Если же ты ходишь туда не по собственной воле, то зачем такое нужно? И смотреть вперед и по сторонам все, что есть хорошее, он должен использовать в своей жизни. Я пошла в одну церковь, случайно попала, меня пригласила девочка, вот, приняла крещение водное. В православии я нашла мало точек соприкосновения с самой Библией. Там было какое-то коллективное общение, но много прессинга было. Тотальный контроль. И то есть моменты были, если ты из-за работы не попадаешь на службу, ты должен просить работу. И у меня сменилась работа, я пошла работать в цех. Вот а в цехах работают люди по 12 часов, где был, что делал, а ты исповедовалась, а ты что-то читала. То есть когда, ну, когда смотришь на иголку 12 часов, вот, просто читать потом, ну, глаза просто можно посадить. Меня держала ну, сама Библия. Иногда вот наблюдалось то, что однобоко как-то смотрят люди на Библию. То есть много разных точек зрения. Вот, то есть там выбирается то, та, что им нравится. Жена не имеет права отпадать на развод, потом не выходить замуж. Пионерская организация при коммунизме, когда пионеров гоняли там, за неправильное прихождение дороги. Я, честно говоря, отказалась от этого, ну, от этой церкви. Світлана зрозуміла, що церква її занадто контролює і мінусів більше ніж уваги до її життя та душевних проповідей. Духовного задоволення, на яке сподівалась дівчина, вона не побачила і обрала іншу церкву. Я не віжу себе без бога. Та, мабуть, найпомітніше досягнення цих двох років європейський телевізійний диплом, що наша програма отримала цього літа у Польщі за програму пригоди та в Україні з Юрієм Соломком та Володимиром Ланьком.